Можете ей помочь? Не нужно, она сама справится. Мы вмешаемся, если что-то пойдет не так. Спасибо вам. Укол от столбняка мы сделали, молоком покормили. Жеребенку ничего не угрожает. Спасибо. Если будут вопросы, звоните в любое время. Конечно. Джияо, смотри, он встал на ноги. Чудо, да? Жеребенок только родился и уже встал на ноги, чтобы попить молоко. А через час он будет уже бегать. Линда, видишь? Жеребенок может пить молоко только стоя. Он такой сильный. Зачем мне это делать? Дядюшку Цзетина позвали на обед, ему еще ночью работать. А что, кроме меня никого нет? Ты хочешь меня поблагодарить? Ты видела рождение новой жизни. А вот и ужин. Ты прослезилась? Да, немного. Вы, городские дети, ничего такого поди не видели. А мы с детства ухаживаем за курами, утками, коровами, овцами. Ходим в горы за дровами, собираем грибы, работаем на земле. Мы привыкли. Обычное дело. И для меня. Я росла в маленьком городе. И на каникулах почти всегда ездила к бабушке в деревню. Однажды я потрогала рыбу в реке. А еще я вывела цыплят. Как это ты вывела цыплят? Я носила яйца в кармане близко к телу и согревала их руками. Бабушка говорила, что это бесполезно. А сестра, что у меня все получится, что не получается только у ленивых. И кому ты поверила? Решила доказать, что я не ленюсь. А потом? Вылупились птенцы. Серьезно? Конечно. Я поверю на слово. Правда? Хунми, подержи, пожалуйста, яйца. Я быстро в душ. Я постоянно тебе помогаю. Когда птенцы вырастут, угостишь меня. Их нельзя есть. Ладно, иди мойся. Жду 10 минут. Время пошло. Сырые куда дела? Положила обратно в гнездо, чтобы никто их не разбил. Ешь давай. Курица признает тех цыплят, что сама высидела. Поэтому нужно вернуть яйца обратно в гнездо. Хорошо. Только ты не смотри, отвернись.
Перестань, не подглядывай. Хунми, проследи, чтобы она не подглядывала. Давай. Вот и все. Подождем, когда вылупятся цыплята. Хунми, смотри! Класс! Буду звать тебя Цып-Цып-мастером. И когда ты узнала? Когда я училась в средних классах, сестра как раз собиралась поступать. Отец предложил университет Фудань. И тут Хунми рассмеялась. Мол, я должна поступить на птицефабрику. Твоя сестра умеет хранить секреты. Вообще-то в детстве она вечно строила мне козни. Больно? Не-а. Сяочунь, посуда помыта, я на работу. Дядь, отведи меня тоже. Я ужасно занят. Ты лучше поиграй с Гобао. То-то сегодня позвал нас всех в кафе кушать сласти. Может, ты отведешь ее? Я почти заплела. Как у вас сложно. Сейчас. Тут это, кривоногий. Не называй так моего папу. Извинись. Прости, прости. Ты ответь, а я схожу в туалет. Привет, пап. Привет. Скучала по мне? Очень. Когда ты приедешь? А мама далеко? Она здесь, заплетает мне красивую косичку. У меня свидание. Мала ты еще для свиданий. Все, готово. Дай телефон маме и иди в дом. Пока, пап. Пока. Пока. Алло, слушаю. Я позвонил маме. Сказал, что хочу навестить Сяохулу. Она велела позвонить тебе. Ну, приезжай. Ага, хорошо. На будущее звони сразу мне, ладно? Не надо тревожить ни маму, ни Сяося. Да я просто... Девушку нашел? Нет. С чего бы это? Я думала, ты боишься, что твоя девушка не поймет. Я не хотел тебя тревожить. Ради Сяохулу я готова поддерживать нормальные отношения. Не бойся. И еще Ло Цюань. Мы уже 3 года в разводе. Хочешь встречаться с кем-то или жениться — вперед, а Сяохулу не беспокойся. Может, у тебя кто-то появился? Думай лучше о себе. Ладно, мне пора на работу. Передай привет родителям. А ты береги себя, отдыхай. Да, ты тоже. Пока. Это вам подарок, апельсиновый сок. Если захочется еще чего-то сладкого, я нарежу вам фруктов. Но, сами знаете, много сладкого вредно. В чем дело? Чего вы такие грустные? То-то уезжает. Куда? Далеко-далеко. Мой папа будет работать водителем, а мама продавать цветы. Не страшно. Вы же сможете звонить друг другу и играть в то-то, когда он будет приезжать на каникулы. Но сейчас мы играем вместе каждый день. Почему ты не можешь остаться дома? Твои бабушка и дедушка не уезжают. Да, зачем тебе ехать куда-то? По правде, это не очень далеко. Там живут мой папа, дедушка и бабушка, а еще папа и тетя дяди Джияо и дядя Джиюань.
Тетя Лина правильно сказала. Будем звонить друг другу. А мы сможем остаться друзьями? Да. Только не заводи новых друзей. Конечно, не буду. Только вы трое мои друзья. Правда? Я ведь все равно останусь вашим другом. Угу. Спасибо. Ну хватит, не надо плакать. Давайте есть. Вы зачем обидели Губару? Все хорошо, не плачь. Не надо плакать, все хорошо. Привет. Двойной холодный американо? Минуту. Кто это там? Губао? Чего это он так разревелся? Превратности судьбы никто не застрахован. Да, кстати, я тут встретил Хундоу. Она составляет памятку для сотрудников. Молодцы вы, конечно. Человек приехал отдохнуть, а вы заставляете ее работать. Да еще и бесплатно. Я ни при чем. Это все красноречие директора СИА. Ха. Ну, ясно. На устах мужчины усмешка дьявола. Говори за себя. Завидуешь, что Хундоу проводит больше времени с Джияо? Ну, конечно. Никто со мной не дружит. Я обиделся. Дяхуэй, да ты ешь, не стесняйся. Не трону я тебя. Ох ты. Ничего себе. Ты медитируешь с открытыми глазами? Стало быть, просветление не за горами. Дяхуэй, может, ты воды хочешь? Тетушка Агуя, чайку? Ладно, заваривай. Хундоу, сделай перерыв. Старина Ма заварит чай, вместе попьем. Хорошо. Хундоу, я слышала, ты теперь работаешь на Джияо. Неужели ты собираешься остаться здесь? Нет, это добровольная помощь, без зарплаты. Я просто помогаю. Помогаешь? Тоже хорошо. Человек всегда должен быть чем-то занят. Праздность – это болезнь. Ну что ж, угощайтесь. Благодарю. Очень вкусно. Да, неплохо. С другой стороны, чай он и есть чай. В ваших словах я слышу истину. Чай. Он и есть чай. Я никогда не умела красиво говорить, так что не бери в голову. В простоте великая мудрость. Вечно у него все мудрено.
Да, люблю витиеватые выражения, хоть вам и не нравится. Хундоу, он меня одну веселит. Обычные люди заняты тем, что зарабатывают на хлеб, пашут в поте лица и толком не отдыхают. Они ухаживают за стариками, воспитывают детей, работают, не покладая рук. Многим из нас отдохнуть суждено только на том свете, верно? В нашей деревне у людей твоего возраста дети уже в школе учатся. Разве можно прокормить семью, если целыми днями сидеть на одном месте? В этом есть доля истины. Но мне кажется, главное, чтобы человек никому не вредил, не доставлял лишних хлопот. У каждого есть свобода жить так, как он хочет, верно? Свобода. Если ты круглый сирота, тогда да, живи, как тебе заблагорассудится. Но когда у тебя появляется семья, думай о своих близких. Если ты бездельничаешь, значит, им тяжелее. Вечно вы, городские, говорите, мол, главное не нарушать закон, и можно жить свободно, делать то, что вам захочется. Но вы мне скажите, если в городе нечего будет есть, кто позаботится о вас? А если родители заболеют или сами попадете в беду и срочно понадобится помощь, денег нет? Что тогда будете делать? Ведь тогда и милостыню просить будет поздно. В ваших словах больше мудрости, чем в древних текстах. Да я просто сказала, что думаю. Какая уж тут мудрость. Эй, ваши слова явно относились ко мне. Я не допущу, чтобы они канули в лету. Глупости, при чем тут лето? Лето, да ни при чем. Это не важно. Я имею в виду, что, сидя здесь, я ограждаю себя от суеты, ограничиваю движение покоем. Ты все поняла? Слова-то все понятные, но смысла нет. Говоря проще, все в нашем мире подчиняется принципу 80/20. Зачастую мы стремимся вверх, отдавая все свои силы, но остаемся у разбитого корыта. А если так, то к чему бегать и суетиться? Уж лучше ограничить движение покоем и противостоять ударам судьбы. Твердость духа, вот в чем мудрость. Я поняла. Мы с тобой слишком разные. Ты обратился не по адресу. Все мы приходим в мир с пустыми руками и уходим так же. Но мы ведь не можем отказываться от жизни только потому, что в конце ждет смерть. Если просто дышать свежим воздухом, отказаться от денег, от всего на свете, долго ты так протянешь. А раз не протянешь, то надо идти работать. И большим боссом становиться не обязательно. Эй, вот скажи мне, ну стал ты большим боссом, заработал денег, да столько, что не поместится в этом дворе, и тебе за всю твою жизнь столько не потратить. Что дальше? Когда настанет твой час, сможешь ты это все забрать с собой? На том свете все это обратится в прах.
Машины, квартиры, поместья и все твои деньги, что ты так долго зарабатывал, даже потомкам столько не нужно. А тебе от них будет такая же польза, как от жертвенных денег, что сжигают. Для усопших предков. Что-то я заболталась. Сами думаете, слушать меня или нет. Ладно, что-то я засиделась, а работу мою за меня никто не сделает. Но не уходите. Сяохэй, а ну не топчи мои цветы. Вот это мудрость. Настоящее. Откровение. Ты пей чай. Ой, Дамай, ты меня напугала. Привет. Голодная? А что ты готовишь? Лапшу с мертвечиной. С чем, прости? С говядиной. Именно. Решил поэкспериментировать. Очень хочется верить, что получится вкусно. Будешь? Да, спасибо. Нет вдохновения? Да. Да? Тебя что-то беспокоит? Ну, критика, доход,
еще и идей нет. Отчего же? От мыслей о критике и доходе. Замкнутый круг. Семья тебя поддерживает? Мама, да, папа нет. Думает, что это нестабильный заработок. Не только нестабильный, но и постыдный. С каких это пор писать стало постыдно? Когда я только начинала писать в интернете, я сочинила пару пикантных фанфиков. Уже потом, когда я всерьез занялась писательской карьерой, моя двоюродная сестра разыскала эти фанфики и отправила своим одноклассникам и друзьям. Вот, мол, смотрите, это моя сестра написала. Конечно же, об этом узнал ее классный руководитель и тут же обратился к учителю Джоу из параллельного класса. Этим учителем был мой папа. Так он прославился на всю школу. Но я взялась за серьезные произведения и больше ничего такого не писала. Теперь я пишу остросюжетные романы. Но папа все равно против. Я закончила педагогический, и он хотел, чтобы я стала учителем. Он думал, что так мне будет проще найти мужа. Родители частенько планируют нашу жизнь за нас. Дамай, послушай совет. Если человек всегда будет послушно идти по стопам родителей, склонив голову, он не будет жить своей жизнью. Ищи свой собственный путь. Но этот путь будет долг и тернист. Тебе придется постоянно преодолевать все новые трудности. Но не волнуйся. Так будет не всегда. Будет и счастье. Будет небо в алмазах и райские сады. Твое сердце наполнит восторг, а душа будет петь и радоваться. Если не сдаться, ты увидишь небо в алмазах. Только путь будет долгим. А как же алмазы? Готово. Мой руки и неси посуду. Очень вкусно. Я ждал этих слов. Старина Ма, ты не ответил. Увижу я небо в алмазах? Сначала еда. Вот теперь можно поговорить. О чем? Точно. О некоторых вещах нельзя говорить на голодный желудок, тем более ночью. Когда все живое смолкает, и человек морально уязвим, нужно подкрепить силы. Вот так. Скажу, как есть. Не факт, что тебя ждет небо в алмазах. Один мой друг
на своем опыте убедился. Он был очень энергичный. Да, не было такого дела, с которым он бы не справился. Когда появился интернет, он за все хватался. Ему всегда улыбалась удача. И он всегда знал, когда нужно прийти или уйти, чтобы ничего не потерять. Он забирался все выше. Арендовал в Пекине несколько этажей в одном из ведущих технопарков. Больше 10 тысяч квадратных метров. На него работало несколько сотен человек. Но ему все было мало. Он хотел еще больше, и в итоге все потерял. Лишился всего, что заработал. Продал машины, дома. Но зато полностью рассчитался с сотрудниками. Погасил все задолженности. Но оказалось, что все эти годы он зря работал. Ничего не приобрел, но ничего и не потерял. Вот как бывает. А чем он сейчас занимается? Ничем особенно. Раньше он пристально наблюдал за всем миром, а теперь за собой. Да? Подальше от всякой суеты. Прилагает все силы, чтобы не запустить новый бизнес. Он хочет открыть бизнес? Любой другой на его месте уже отказался бы от этой затеи. Но этот парень сохранил искру и хочет снова разжечь огонь. Но работать на других ему не хочется. Поэтому он и сидит теперь целыми днями на одном месте. Просто ему ничего больше не интересно, верно? Меня тоже не интересует ничего, кроме творчества. Но каждому придется взглянуть правде в глаза. Правда? И что это за правда? Мне 28, я ничего не добилась. Подписчиков почти нет. Куча заимствований, плохие отзывы, неверие родителей. Впереди тьма и ни одного алмаза. Какая жуть. Кстати, я вспомнил, что родители того парня говорили о его бизнесе. И что? Лучше милостыню просить, чем это. Правда? Ладно, не будем об этом. Пей чай.
главное для мастерской – это развитие личного бренда. Для нас сейчас очень важно, чтобы о нас узнало как можно больше людей. А еще мы хотим перейти на рекламу и продажи изделий в интернете. Хорошо. Только я в этом не разбираюсь, так что полагаюсь на тебя. Уже все? Угу. Снаружи поснимаю. Конечно. Идем. Сяося, иди сюда. Садитесь. Прошу. Спасибо. Сяося, ты еще проводишь стримы? Да, но их никто не смотрит. Ничего, мы все с этого начинали. Садись, садись. Мы с твоим наставником решили, что тебе надо стримить дальше. Сяо Юя создала аккаунты мастерской на разных платформах. Она будет снимать материал для коротких видео. А еще она придумала формат «наставник и ученик». Ты будешь снимать своего наставника. Ясно? Нет, меня-то зачем снимать? Можно и без меня обойтись, верно? Вам не нужно работать на камеру. Мы просто заснимем моменты из вашей жизни. Да, я и говорить-то не умею. Сяося. Джияо, ну ты скажи, кто будет на меня смотреть? Кому я нужен? И говорю я нескладно. Сяо Юй сказала. Просто кадры из жизни. Они потом сами все смонтируют. Ну да. Да не хочу я. Зачем это все? Не снимай. Выключи камеру. Слышишь меня? Сейчас же выключи. Ах ты... Как глупостями заниматься, так он всегда готов. Ты бы лучше в мастерской работал с таким энтузиазмом, а? Я вас люблю. А ну пошел отсюда! И хватит снимать! Вы посмотрите на него. Садитесь, садитесь. Ну скажи ты ему, как снимать, так он всегда готов. Супер! Отлично, надо только отредактировать и наложить эффекты. Ваша рубрика будет называться «Учитель, я всегда готов». Что ты смеешься? Работать иди. Да. Идем, скинешь мне видео. Джияо, ты пей. Сейчас, одну минуту. Да, слушаю. Нет, не занят. Хорошо, сейчас подойду. Простите, мне очень надо по делу. Конечно, увидимся. Беги. Памятки для сотрудников. Сяо Чунь и Джияо их одобрили. Теперь вы ознакомьтесь. Бабушка Цаюнь, если что-то непонятно, ничего страшного, я потом объясню. Это базовые правила касательно приема на работу, компетенции, зарплаты, отпусков, страховки и увольнения. Но соблюдение этих правил обязательно для всех. У нас будет премия? Что еще за премия? Если коротко, то если вы не опаздываете и не уходите с работы раньше, вы получаете чуть больше. Кстати, размер премии 200 юаней. 200 юаней? Но ведь бывают разные ситуации. Каждый месяц сотрудник может отпроситься до 3 раз. И тогда он не лишается премии. Если он отпрашивается больше 3 раз, то лишается премии, а дальнейшие прогулы вычитаются из зарплаты. Хотите премию, не прогуливайте. Слушай, это же целых 200 юаней. Придется ведь на работу ходить, как штык. И получить больше на 200 юаней. Ничего себе. Но послушай, а если надо сушить кукурузу, и вдруг пошел дождь, что тогда делать? У каждой из нас по 3 отгула. Но нам не обязательно брать их одновременно. Точно. Я скину памятки Есеню, пусть придумает дизайн. Потом оформим их как-то более официально. Отныне каждый сотрудник будет работать в соответствии с памяткой, верно? Да. Подчеркни, что памятку написала госпожа Сюй из Пекина. Ладно, побуду у вас козлом отпущения. Все равно я тут ненадолго. Скоро уеду. Хундоу, я тебя обожаю. Вот дурачина.
Тише, тише, не надо плакать. Все хорошо. Я посмотрю. Это что было? Что с ним? Ну, не надо плакать. Тихо, тихо, тихо. Да я не знаю. Плачет, не переставая. Может, описался или голодный? Я уже не знаю. Да вряд ли. Я его только что покормила. Моя мама ушла с няней за покупками, а я не знаю, что делать. Бабушка Цаюнь. Я тут. Подойдите, пожалуйста. Плачет. А ну-ка, дайте посмотреть. Я не знаю, в чем дело. Все хорошо. Вы садитесь. А что лучше? Как у вас ловко получается. Джияо, у Хундоу аренда заканчивается через 2 месяца. И что? И что? Просто напоминаю, чтоб ты не вздумала влюбляться, она скоро уедет. Да ну тебя, я вообще-то серьезно. А если влюблюсь в Синь-Синь, тоже будешь предостерегать? Да иди ты.需要风的地方遇见